Eu vreau imediat după alegerile prezidențiale primul decret care să-l semnez dizolv parlamentul. Care de-a mai trimitem la pușcărie, care la pensie, dar parlamentul trebuie dizolvat. Chișe de acolo bădugănesc minciuni de dimineață pânzara. Prineți bani și nu ne oprește o grămadă protestă. Haideți vorbim real. Toți erau care la Voronin. S-a dus aproape toți deputații la Plahotniuc, de acolo s-a dus la Șorș, Balamojala asta e ca... Idem tot, s-o scrie, s-o... Nu mai vorbim de cumătri, de-a mult și scoscri. Da să ne iau un coscru din partidul jala, că dacă ați via jala, n-a să-i facă nimic, și tot așa. Și de asta eu cred că tot cumătrismul ăsta trebuie distrus. Da, la mulți n-a să le placă. Dar ca să ne unim, a să-l distrugem. Которую обещает нам еще с 2000 какого сделать года. Она должна была в 2018 уже готова быть. Но она как... Если вы станете президентом, вы рассмотрите этот вопрос? Будет у нас трасса хорошая ли? Спасибо за вопрос. Вы знаете, я вчера смеялся, потому что была аналогичная ситуация, как та, которую вы упомянули про дорогу. Значит, вчера один кандидат в президенты вышел на пресс-конференцию на фоне тракторов недостроенной дороги. Это дорога с Буйкан в сторону Яловен, видели, да? Поставил трибуну, трактора. Как можно быть таким идиотом? Вы знаете, эту дорогу еще вот начали при Воронине, продолжили при Филате, чуть-чуть при Плахотнюке и не закончили при Додоне. То есть эту дорогу еще начали тогда, когда он был министром экономики. Хоть бы вышел на какую-то дорогу, где... Ну, условно, начали реально полгода назад и не сделали. Вы поймите, проблема с дорогами у нас следующего характера, к сожалению. У нас есть, к сожалению, в стране система партийного распределения финансов, и деньги распределяются на дороги там, где есть примар от той или иной партии, где нужно поддержать депутата на выборах от той или иной партии. И у нас получается, что деньги распределяются в стране не согласно количеству населенных пунктов и жителей, которые там проживают, а деньги распределяются по партийной принадлежности, так же, как и должности. Поэтому вы же видели этот вопрос, я думаю, был бы уместен, год назад были парламентские выборы, да? Когда Плахотнюк с Додоном придумали Фейкари район, Сайбы, кто депутат, Сукупиди проблеме. Сколько раз, а кто у вас депутат? Питер Кунскрипти. Скагула? О, депутат Скагула. Ну вот, сколько раз они к вам пришли за полтора года и сколько проблем решили? Ну вот вы видите, вы сами ответили на вопрос. Спасибо, дорог, кум вы утаться, шкум ац, багандит резонат проблема к миграре, тинер вот в Патаре. Проблема и фарт симпл. Йо ерям презентат пискурт, în următorul ziară să-l prezentăm pe lung, eu am elaborat un proiect pentru tineri specialiști cu prima casă 0% pe an, 0% pe an, să poată lua oamenii tinerii apartamente în ipotecă. Este cel mai important lucru că am găsit soluția financiară. Deci, orice bancă comercială în Republica Moldova ține din depozitele în lei a oamenilor, 40% le dau la Banca Națională, în valută 21%. Pentru asta statul, deci noi avem la Banca Națională la păstrare 10 miliarde de lei, pentru care statul anual plătește 375 de milioane de lei procente. Apoi dacă statul achită bani pentru, achită procente pentru banii care stau morți în Banca Națională, ap numai bine oamenii ăștia să-i dăm la tineri specialiști pentru apartamente, oamenii achită zero. Spre exemplu, o familie tânără achită gazda la Chișinău 150 de euro pe lună, să-i spunem, o gazdă mică. Apoi omul tot este 150 de euro, slidei lunar, dar nu pentru gazdă, să-i rămâi apartamentul lui. Înțelegeți? Adică că noi astăzi, eu văd că în primărie am foarte mulți tineri buni, nou guvernul nu ne dă voie să le ridicăm salariile. Eu chiar am băieți foarte buni specialiști, dar majoritatea au plecat, îi spun, domnul Usate, noi nu putem lucra cu 3.500 de lei, cu 3.000 de lei. Ei sunt învață a lucra și peste 6 luni merg la o companie privată. Și merge jurist de la 3.500 de lei.
лазеще долж шмеделей шланой приморили институтили публичи Роман Фаркаби. У нас есть система районных администраций, где вы знаете, что в каждом районе есть председатель и есть ровно столько заместителей, сколько партий создала коалицию. Было 2, сделали 3. Где надо, сделали 4. Сегодня мы в срочном порядке ликвидируем систему районных администраций. Мы не ликвидируем районы, чтобы начали спекуляцию. Но вот сидят эти буржуи в кабинетах и смотрят. Ага. Так, Ансат Шала, примар, дела партиду Каритревы. Так, туда даем деньги на дорогу. Так, там тоже с их партии дают на школу. И получается, многие города и села страдают, понимаете? А районные администрации сегодня нам стоят сотни миллионов лей в год. У всех зарплаты, машины, водители, помощники, дирекции агрокультуры, ассистенты. Послушайте, в каждом городе, в каждом селе в стране есть примар. Зачем сегодня, вот я не знаю, какие объекты в Кантемире, Роман сейчас, наверное, подскажет. Например, в Единцах там был. Дом культуры принадлежит примарии, кинотеатр забрал районный совет. Памятник Еминеску в одном городе на балансе города, Ленин на балансе района или наоборот. Все, что находится в городе, должно быть на балансе примарии. А все эти начальники, которых у нас сегодня больше, чем в любой стране мира, сегодня они являются тем якорем, из-за которого у нас не доходят деньги. Ни в села на дороге, ни в города. Ел азбутаться же кумас воспой суплету. Йонум кучероту, йонас мерк, овес маймутс кандидат. Йобарогу локу, трансмити слару, дела не пос. Сия слабос, ну шады перму патру ань, кофакутун локу, не упюну ломазит кумбалон. Дегаз лалту йодат доу кельдели. Дучец ваш ботаться же кум воспони суплет. Юаста ворог снуши деться касса. Поплачал кандидат, пожалуйста, нет проблем. И, ну ману ботаться рысур лезть, а корека умбла. Ку миллиарду, ку бенч или же май департи. Да кари ну и рыс, так цет заешь, я с рыс кари. Иди плыз, ну иди рыс, иди плыз заеча. Йот паш, а? Тут я плыз с тобой. Да. Йоба плыз на тулу. Да, да. Умоня, Вайчу. Дима, я крепко все, как мы тучим. Ай, тетя, я май сидеть в аппарат ли не знаю. Кари функции на раю, жену контя за кари. Я каю в промет, лопаться сатинло, чем паца так вот ходит. Вильте скоти ла пенсии. Ла прима конференц депресса мотали меж кумини. Раздал огнит шителю, Оляк Дедихофоз. Шипкарин, ты не сприми, печи. Форт коллег, а что я буду за рамка? Да, ма он целес, как ведь автомат. А? Ну, а ты в пчел. Ай, патронец, а знаю. Ну, а мы с места зибонула ты.